Здравствуйте! В эфире «Актуальное интервью» и я, Ирина Кичигина. Чтобы предостеречь граждан от действий мобильных и интернет-мошенников, сотрудники органов внутренних дел регулярно призывают нерюнгринцев быть внимательными и осторожными. Однако есть граждане, которые все еще попадают на уловки аферистов. Сегодня с нами в студии начальник отдела МВД России по Нерюнгринскому району, полковник полиции Александр Куликов. Он расскажет о схемах интернет-мошенников и о том, как не стать жертвами данных схем. Александр Николаевич, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, какие виды мошенничества в отношении граждан в настоящее время наиболее, скажем так, популярны? На сегодняшний день остается одним из распространенных видов мошенничества звонки от якобы сотрудника банка, который сообщает гражданам, что с их счета пытаются перевести денежные средства или на их имя оформляется кредит. В этом случае лжесотрудник просит сообщить банковские данные карты, код из сообщения или предлагает перевести денежные средства на безопасный счет или ячейку банка. При этом на сегодняшний день с учетом технологий мошенники используют подмены номеров, то есть может поступить звонок с банка, официальный номер высветится, однако происходит звонок с другого номера, и граждане, поверив этому звонку, сообщают все свои данные, после чего мы не сможем уже отследить этот телефон. Также одним из видов мошенничества это сделки купли-продажи на бесплатных объявлениях, где людям предлагают стопроцентную предоплату. При этом также спрашивают у них персональные данные карт, присылают коды сообщений, после чего уже сотрудник или уже покупатель уже исчезает вместе с теми деньгами, которые граждане перечисляют за покупку, при этом ее не получают. Также есть на сегодняшний день распространяется такой вид мошенничества, это в интернете краткосрочные инвестиции. При покупке и продаже на валютных рынках денежных средств, в частности валюты, где в принципе за красивой рекламой получение быстрого дохода получается таким образом, что люди у нас, к сожалению, не получают никаких денег и с ними прощаются, скажем так. На сегодняшний день также можно отметить тот вид мошенничества, что поступают звонки от также сотрудников банка или уже сотрудников правоохранительных органов и сообщают, что ранее вами приобретенные биодобавки или лекарства были некачественные. В настоящее время возбуждены уголовные дела в отношении этих организаций, и вам положена выплата. После этого просят перевести налоги или налоговый вычет, пошлины, после чего данные сотрудники исчезают вместе с теми деньгами, которые наши граждане перечисляют. Скажите, а вы можете озвучить какие-то цифры, сколько было совершено подобных преступлений за прошлый год или на текущий период, и какова сумма ущерба? Да, за 2020 год нами возбуждено 138 уголовных дел, сумма ущерба составила 17 миллионов 600 рублей. В этом году за первый квартал или 3 месяца 2021 года нами возбуждено уже 23 уголовное дело, и сумма ущерба составляет 2 миллиона 656 тысяч рублей. А какова возрастная категория населения в нашем районе, тех, кто чаще попадается на такие уловки? Согласно статистике, средний возраст граждан от 40 до 45 лет. Это трудоспособное население, которое, кстати, уже осведомлено о видах мошенничества, и они, беседуя с нами, объясняют, что да, мы слышали и видели профилактические мероприятия, предупреждения, однако в любом случае они идут на уловки мошенников. При этом этот возраст не критический или, скажем, не пограничный. Да? Есть люди у нас, пусть и в малом количестве, это и молодые люди, 20 лет, и также подвергнуты мошенничеству, это в возрасте уже пожилые, от 60 до 80 лет.
При этом, если разделить, то мужчины и женщины по 50%. То есть, можно сказать, это не зависит от возраста, да, и молодые, и пожилые попадают, но, в общем-то, средний возраст все-таки вот такой, скажем, здравомыслящий, да, 40-летние Да-да-да, люди. те люди, которые, в принципе, должны не реагировать на это и знают информацию по поводу способов мошенничества. Можете ли вы еще раз рассказать, как защититься от таких мошенников? Самое главное, людям необходимо знать, что сотрудники банка могут звонить только в одном случае, если предоставляют информацию по кредитным предложениям. Все остальные звонки от банка – это звонки мошенников. В случае, если вы взяли все-таки и начали разговор с данным уже сотрудником банка и слышите о том, что этот сотрудник предлагает вам сообщить какие-то персональные данные, то необходимо прекратить этот звонок. Если вы переживаете по поводу того, что ваши деньги действительно могли похитить, то на каждой банковской карте существует официальный номер телефона, куда вы можете позвонить, и вам по этому поводу все расскажут, и вы себя успокоите. Ну и как я уже до этого объяснил, что самое главное, необходимо не сообщать о своих персональных данных, не делать какую-либо предоплату стопроцентную, не видя покупателя, который вам предлагает тот или иной товар. И в случае, если вы все-таки к вам поступил звонок, это сообщайте к нам в полицию, мы будем предпринимать меры. Ну, а все-таки удается ли установить преступников в таких случаях? Да, за 2020 год нами было раскрыто 33,3% преступлений. Это из 138 возбужденных уголовных дел, 46 мы раскрыли. В этом году из 30% раскрыто, это из 23 уголовных дел, 7 преступлений мы раскрыли. То есть такая вероятность установить преступников, но она, скажем, в пределах 30%, да, где-то колеблется? Да, очень тяжело на сегодняшний день раскрывается данный вид преступлений, и не всегда получается возместить тот ущерб, который причинен преступлением гражданам. Скажите, а какие меры вы предпринимаете, чтобы предотвратить вот эти мошеннические действия, и какие меры профилактики существуют на сегодняшний день? На постоянной основе нами проводится профилактическая работа. В частности, мы распространяем памятки, делаем видеоролики, ходим по коллективам, где проводим лекции. Ежедневно проводится и распространяется информация по радиоканалу. Кроме этого, в интернете, в Одноклассники, Инстаграм, Ватсап мы предоставляем всю информацию, каким образом людям необходимо ориентироваться в случае звонка мошенников, каким образом им необходимо действовать. Можете ли вы рассказать какие-то конкретные случаи за последнее время, которые произошли? Один из случаев – это нашему местному жителю. Рано утром поступил звонок с банка, где сотрудник сказал, что с его счета пытаются похитить денежные средства. Мужчина разволновался, сообщил все данные банковской карты, код, сообщил код, который поступил по сообщению. И, значит, с его карты были перечислены денежные средства, только в этом случае он уже понял, что его обманывают. Скажите, еще обращаются, наверное, только обманутые граждане, а были, например, такие звонки, как мне, например, тоже лично звонили, да, и я понимаю, что это мошенники, прекращаю разговор, можно ли тогда, например, обратиться и сказать, вот мне звонили мошенники, или все-таки это именно по факту совершенного преступления делается? Да, граждане могут позвонить нам и сообщить, и сообщают, звонят нам не только после того, когда их обманули, но и в том случае, когда звонок поступил, а граждане, скажем, не повелись на удочку мошенников. Поступают разные звонки, и это нас очень радует, что все-таки наша информация доходит до наших жителей. То есть такие случаи тоже обрабатываются, да? И Данные случаи тоже обрабатываются, мы проводим проверку, значит, смотрим, с каких телефонов произошел звонок, для того, чтобы сравнить эти телефоны с теми мошенническими действиями уже по возбужденным уголовным делам,
с целью раскрыть преступление, если оно не раскрыто, или значит, эту информацию вбить в базу данную общую, чтобы впоследствии могли предотвратить или по горячим следам раскрыть данное преступление. А есть какая-то статистика, например, с какого региона чаще звонят, или это очень такая география обширная мошенников? С какого региона я не могу сказать, больше звонят. Я могу сказать, что в основном звонки поступают с номеров телефонов с кодом 495-499. Вот. И желательно, конечно, эти номера, желательно не отвечать. Если уже ответили, как я уже объяснил, лучше прервать разговор и перезвонить уже самому на официальный номер. Спасибо, Александр Николаевич, за полную информацию. Я напоминаю, с нами был начальник отдела МВД России по Нерюнгринскому району, полковник полиции Александр Куликов. Будьте бдительны, оставайтесь с нами.